Если вы тоже услышали похожий звук из колеса своего автомобиля, не нужно сразу думать, что у вас что-то произошло с колодками. Возможно, это просто застрял камень между диском и защитой. Ну а решается эта проблема очень просто. Вот потянул за вот эту защитку чуть-чуть, вот так. И выпал камушек. Даже это походу не камушек. Это походу просто кусочек грязи. Туда, видимо, он как-то упал и застрял между тормозным диском. Вот он, тормозной диск. И защиткой. Вот тут вот застрял и сидел, скрипел очень мерзко. Ну вот и вся проблема.